Чаще всего кашель у ребенка является первым предвестником простуды. Если ребенок часто болеет, проконсультируйтесь с врачом. При посещении больницы педиатр обязан расспросить о его появлении. Чем точнее будут описаны симптомы кашля, тем правильнее доктор сможет поставить диагноз. Именно поэтому не стоит пытаться самостоятельно лечить симптомы ОРВИ у детей. Частый сухой кашель может означать развитие инфекционного заболевания у ребенка, поэтому не стоит затягивать и следует как можно скорее принимать меры. Определить, какой вид кашля мучает ребенка, может только доктор, поэтому ни в коем случае нельзя пытаться ставить диагноз самому, когда ребенок кашляет. Физиологический кашель у ребенка. Данный вид относится к естественным кашлям и не требует лечения. Его функция – очищение дыхательных путей от слизи и инородных предметов. Во время кашля воздух покидает легкие под давлением, тем самым забирая с собой слизь и мокроту. Стоит заметить, что здоровый ребенок может кашлять до 15 раз в сутки. Основными признаками физиологического кашля являются кратковременность, периодичность, отсутствие температуры. Не путайте физиологический кашель и патологический, так как он не требует лечения, а применение отхаркивающих средств может усугубить ситуацию. Патологический кашель. Этот вид кашля является патологическим признаком ОРВИ, соответственно, возникает при заболеваниях. Несмотря на то, что патологический кашель может свидетельствовать о сердечно-сосудистых заболеваниях, чаще всего он является главным симптомом простудных заболеваний. Особенность патологического кашля – это его продолжительность. В отличие от физиологического, он влияет на активность ребенка и может изменяться по мере прогрессирования. Острый кашель – один из самых частых спутников ОРВИ. Он развивается в течение нескольких дней в дополнении с насморком, лихорадкой и температурой. Для острого кашля характерны смены сухого на мокрый в период прогрессирования. Поскольку кашель является естественным защитным процессом организма, то лечение в первую очередь должно быть направлено на его облегчение. Если ребенок часто болеет и страдает от сухого кашля, улучшение его состояния можно добиться физиотерапией. Ингаляция – один из методов борьбы с сухим кашлем. С его помощью можно прогреть верхние дыхательные пути, тем самым уменьшить выраженность кашля и разбавить вязкость мокроты. УВЧ-терапия основывается на воздействии на организм магнитных волн высокой частоты. Основная задача процедуры – уничтожить болезнетворные бактерии, а также прогреть верхние дыхательные пути. Важно помнить, что лечение сухого кашля у детей до 2 лет муколитическими средствами запрещается, так как в этом возрасте лекарства имеют множество побочных действий.